Но это еще не все. Не все? Не все? Самая забавная история приключилась со мной не так давно. Лет 200 назад. Пригласил меня к себе на новогодний бал герцог Ганновский. 31 вечером сажусь на коня, скачу, и тут меня в пути застает страшная пурга. Время половины 12-го, а до Ганновера скакать не сейчас. Чувствую, опаздываю. Что делать? Успеть не в моих силах, а опаздывать не в моем характере. Что делать? Тут меня осенило. Голова? Голова у тебя под рукой, господа, а? Я так подумал. Земля-то круглая. Что вы говорите? Да, круглая. Как яблоко. Если быстро двигаться вокруг Земли, но против часовой стрелки, то время отступает. Ну, судите сами, если здесь 11, то тут 1010, то 9, тут 8. А здесь вообще полседьмого. Где? Здесь. Я надвинул поглубже шляпу, пришпорил коня. Когда сделал полный круг, то вернулся обратно в ту же точку. Только еще 30-го. То есть на сутки раньше. Успели хоть? Куда? К герцогу. А, нет. Так устал, что лег и проспал все эти лишние сутки. Да бог с ним, с герцогом. Что, герцогов, что ли, не видел? Значит, вы хотите сказать, если двигаться против часовой стрелки, то можно попасть во вчерашний день? Обязательно. А если по часовой, то в завтрашний. Тут главное не стоять на месте. Впрочем, за это стоит выпить. Друзья мои, время, как известно, вещь относительная. Так думало много великих умов, пока один из моих друзей не выдержал и не сказал об этом вслух. Правда, потом он стал законом. Но время еще и постоянно, потому что другого времени нам не дано. Из-за этого нашего времени маленькая наша Земля днем и ночью вертится вокруг Солнца. Так будем благодарны ей, будем беречь ее и обогревать теплом рук своих и улыбок. Ученые доказали, что каждый веселый человек своей улыбкой дарит другому несколько калорий тепла. При нынешнем энергетическом кризисе этого нельзя не учитывать. Еще улыбка – это простейший способ для знакомства. Это так же точно, как юмор – кратчайшая дорога для мысли. Так что улыбайтесь, господа. Серьезное лицо – это еще не признак ума. Все глупости на Земле делались именно с этим выражением. Так что улыбайтесь. Улыбайтесь.